Всем привет, ребята! Сегодня я вам покажу, что можно купить у зоолога. Вот такой у нас есть мир. У меня пока что мало вещей у зоолога. Сейчас вот я сделаю полдень, чтобы был свет, а то я в оборотня ночью превращаюсь. Давайте вот покажу вам мир. Это у меня тут лесная местность. Так вот, тут вот такой столб. Я забыл, как он называется. Пион, по-моему, назывался. Или как? Ладно, давайте пойдемте вот к зоологу. И вот зоолог у нас. У него тут есть столб леса. Есть еще вот такое разрешение на кота. И вот такой змей. Конечно же, хвост лисы и уши. Потом есть руководство по братьям меньшим. Крюк белка. И кожаный кнут. Так вот, много вещей тут пока что. Вот это вот у нас зоолог. Она вот такая вот лисица, ночью она превращается в оборотня. И любит она животных, как оказалось.